Здравствуйте, дорогие мои подписчики, здравствуйте, гости канала, всех рада приветствовать. Давайте посмотрим такой расклад: лето, страсти или же 3 месяца удачи, время побеждать, ну что-то типа этого, да, хочется посмотреть. Действительно, вот вы сейчас смотрите, кто весной, может кто-то и летом уже будет смотреть этот расклад, да, но вот хочется посмотреть, что принесет вам это лето, на что обратить внимание, где не упустить, может быть, да, удачу за хвост поймать и не отпускать, где, может быть, надо действительно не поехать, не пойти, а закрыться, чтобы там еще хуже не было, ну что-то типа этого. Вот что будут карты говорить, то и я вам расскажу, да, то я вам и передам. 3 месяца, лето, что они для вас, какие они будут, где увидеть подсказку. Думайте о себе, проговорите свое имя. И сейчас будем смотреть. Так, я выложу сейчас 3 карты. Июнь, июль, август. Буду дополнять обязательно. 3 карты как основные, потом буду дополнять. И опять хочу взять архетипы. Тоже, может, подскажут что-то важненькое. Ага. Ангелов посмотрим в конце. Да, вот такую колоду взяла, приготовила. Это послание судьбы. Такая вот колода. Ну, посмотрим. Сразу буду открывать. Июнь 5 кубков, июль 2 мечей и август 10 жезлов. Урожай собирать будете? На себе тащить, а? Урожай будете собирать? Работать на поле? Так, сейчас посмотрим. Июнь. О, маки какие, творец. Да, маки растут, цветут. Июль. Одиночество, самоанализ, мудрость, 2 мечей. Рассмотрим. И 10 жезлов. Ребенок, начало, радость, невинность, появление что-то такого своего, новенького, рождения, да. Ну как, тут собираешь урожай, и здесь, в принципе, появляется что-то новое. Здесь начало цветения, отворачиваетесь от разбитого и берете в руки то, что вам приготовила судьба, и наконец-то берете это все. В июле здесь больше как не то, что, ну это карты хорошо. Да, можно сказать, там вы в отшельниках. Нет, вы здесь не в отшельниках, это карта самоанализа и мудрости. Это значит, именно в этот месяц вы примете правильные решения, вы познакомитесь с правильным, нормальным человеком, 2 мечей, 2 меча, да, 1 человек и 2, и как будто узел какой-то разрежете. Вот этого одиночества, 2 мечей и отшельник, да, вы разрезаете узел одиночества. Но этот же отшельник с этой картой говорит: ты меч, да, чистый, острый меч в этой жизни. Ты и защитить сможешь, но и приходит в твою жизнь 2 меч, да, который тебя тоже сможет защитить. Вот как будто бы свое что-то находите. Вот такое. Смотрите, если кто-то хочет быть в одиночестве, то июль месяц ваш. Да, можно быть в одиночестве, чтобы никто не трогал, никого я не хочу видеть. Я как раз-таки набираю свои силы и разрезаю узел каких-то проблем, значит. В принципе, и по-любому проблем тоже разрезаете. Но больше, что вы не будете в одиночестве. Больше так. Если вы очень хотите, да, легко, но больше вы не будете в одиночестве. Ах, 2 карты. Верховная жрица и колесница. Это дороги и неожиданность. Паж жезлов. Это новые какие-то
огоньки, новые сюжеты, новые странички жизни. Сейчас буду все смотреть. И август. Королева Пентаклей. Не, ну здесь сбор урожая. Здесь сбор урожая. Здесь королева Пентаклей даже выходит. Угу. Давайте по отдельности немножко посмотрим. Потом в конце я общий фон скажу. Вот хочется мне по отдельности разобрать. Может быть, даже вам захотелось, поэтому я это прочувствовала, да? А что будет в июне, а что будет в июле, а что будет в августе? Пятерочка кубков берете. Такая вот, ух, творец своей жизни, да? Красивая карта. Красивая. Я вообще люблю такие красные цветы. Угу. Это сюда больше. А цветы хорошо, что вышли. В прошлом раскладе я как раз увидела цветы. И я сейчас как раз вот это вспомнила, потому что вот как и подсказка пришла. Давай вспоминай, было что-то такое, что в прошлом раскладе я увидела цветы и перенесла. Говорю, если оно придет, я вам расскажу. Вот оно пришло. Реально на июнь, на начало лета. Это как будто цветущий июнь. Это хорошо, это хорошо. Цветущий июнь выходит. Знаете, это время цветов. Это 100%. Это 100%. Любите вы, не любите цветы, ну не знаю. Если любите, себе. Если не любите, подарите кому-то. Самому любимому человеку, близкому. Подарите. Купите в начале июня, в первых числах июня. Или в нескольких, 3 последних днях мая. Или в июне, если вы смотрите уже в конце июня, все равно успеваете. Вот именно в июне, это месяц цветов, купите маленький вазончик с яркими цветами. Именно вазончик. Это что, например, петунии, да, герань, не знаю, там еще что-то найдете, что-то понравится, ёкнет. Вот что-то цветущее, именно вазончик. И его или там на балкон, на окно поставьте, да, может быть, у вас во дворе где-то дача там или свой дом. Или, если хотите, там, не знаю, в горшочке, не в горшочке, в какой-то там в корневой системе розочку посадите, не знаю, еще что-то. Но больше как вот что-то, что еще растет и что все лето радовать будет. Вот как будто бы с корнями что-то. Вот это очень важно. Это потому что колесница выходит, а колесница — это продолжение двигательное. Она ж бежит, да, она идет, она должна пронести все лето, хотя бы лето. Вот это все, да, как защита, как талисманчик, как радость, как любовь, призвание любви, да. Если не любите все это, подарите кому-то, действительно, своему самому близкому человеку. И у него хорошо будет, и вам, потому что вы это сделали. Обязательно вы с этим получите себе заряд. Обязательно. Но у другого человека нет, вы не отберете. Вы получите себе, и даже чуть-чуть что-то будет и другому распределено, как говорится, близкому вашему человеку. Это реально цветущий июнь. Вот. Поставьте его, там, где вы проводите больше время, чтобы его побольше видеть. Либо периодически заходите на тот балкончик, да, чтобы его видеть каждый день. Что еще здесь с этим цветком? Вот я просто вижу это. Это ваше, это реально ваше. Раз вы здесь, на Ютубе, у меня, да, вот не забывайте, я только на Ютубе с этой энергетикой. Только на Ютубе. Где ворованные мои видео, там ворованная и энергия у вас. Будьте аккуратны, пожалуйста. Только на Ютубе. Анна Тарот и Ананки Тарот. 2 канала, все. Дзен, Ютуб, нет меня там. Вот. Просто не хочу, чтобы у вас тоже воровалось что-то. И этот цветок будет символом вашего расцвета, расцвета. И рассвета, и расцвета. Эта карта недаром на июнь вышла. Ох, недаром.
действительно этот цветок будет символом. Каждый раз поливая его, вы думаете, я тоже живу, я тоже оживаю, я тоже, не знаю, там, такая яркая, да, или яркий, если мужчина смотрите, ну тоже себе сделайте такое. Или подарите кому-то, своему близкому человеку. Но действительно, когда кто-то будет поливать, да, тоже как будто вы оживать будете. Ну поэтому лучше себе, вдруг там не будут поливать. Хотя, с другой стороны, а вот здесь я спрошу, реально, эту подсказочку я прочувствовала. Если вы подарите кому-то, да, а будут ли поливать? Потому что, поливая, вы притягиваете к себе оживление, живое продолжение, да, чтобы вот жить, цвести, пахнуть вкусно и вот радовать других и себя. А ну. Что по поводу подарка? Ну, можно, Паж Пентаклей. Конечно, лучше в своих руках держать, но все-таки можно и подарить. По-любому, даже если тот человек не будет поливать, и оно засохнет, придется выкинуть, по-любому вы вклад в это сделали, и вы будете это держать у себя. А то, что уже тот человек сделал, там уже будет, ну, своего рода, свое. Вы то не притянете к себе, нет. Свое вы уже ухватили. Да, можно подарить. Но все-таки, да, лучше у себя на подоконнике, где-то на столе, на балконе, на участке, но где-то лучше так. Так, давайте дальше, да. Вот такое здесь идет. Вот это июнь. Июнь, какой ты еще будешь? Будут какие-то интересные сюрпризы. Вот. О, вот она, 4 жезлов. Вот это защита, это символ. Это то, что реально, ну, не знаю, кто со мной тут помнит, что я в прошлом раскладе действительно 4 жезлов достала, но из другой колоды. И вот по ней я увидела цветок. И вот оно сейчас и пришло. Это ваше, это точно ваше. Я говорю, я не имею права себе, как бы бабушка мне говорила всегда, ну не могу себе гадать. Но когда я расклад делаю вам, мне тоже что-то ёкает. Я, наверное, петунью себе возьму. Да, такое вот, а что? Я люблю цветы красные. Вот. Но здесь точно как оберег, как защита, это как 4 стены. Это как 4 стены. Так, здесь подвешенная ситуация от чего-то там. Сейчас будем смотреть. Ага, 4 кубков. Это по поводу каких-то прошлых ситуаций, по поводу короля. В июне у вас будет встреча либо разговор. Может по телефону, может по переписка, может так встретитесь с человеком, с мужчиной. Мужчину переиначиваете немножко на себя, да, может быть у мужчины, у вас с женщиной. В общем, по любви, то, что было раньше. Вот встретите человека, с которым вы сейчас не вместе, но была любовь. Либо вы в ссоре, либо вы уже расстались навсегда. Но здесь какая-то связь будет. Либо по каким-то вопросам, либо по каким-то выходом из подвешенности. Смотрите, здесь именно в июне нужно просто попросить. Если вы не хотите быть с человеком из прошлого, по любви, по отношениям, да, вот, вы просто в июне именно скажите: я отпускаю эту ситуацию, я отпускаю этого человека, даже имя можно его сказать, и из подвешенной ситуации в любви и в отношениях я выхожу. Да будет так. Вот это самый ваш значимый месяц. И по Луне вы как будто эту энергетику в волшебство слов превращаете. Этот расклад реально вам большая подсказка. Верховная жрица не просто так вышла. Вот. Так что вы можете притянуть к себе любовь, новые отношения именно уже в июне. Если вы хотите, наоборот, помириться и выйти из подвешенности между собой, то тоже вы просто смотрите на Луну, на цветы, куда душа хочет, да, направление дает. И говорите: я хочу убрать подвешенность, подвешенные отношения наши, да, из моей жизни. И я
приглашаю тебя в свою жизнь заново. И вы встретитесь и будете общаться, разговаривать. И многое, очень многое может измениться. Действительно в лучшую сторону, так, как вам надо. Так, как вам надо. Вот так вот, я здесь вижу. Очень хорошо. Сами видите, да? Очень хорошо. Ну, любовь уже с начала лета. Вот так вот уже... Вы посмотрите, я говорю, любовь уже с начала лета, и тут же вот такая вот карта влюбленных выходит. А? Как обычно, у меня опять мурашки. Вот так вот. Цветы. Цветущий июнь — это символ. Ох, символ. Пусть будет так, да? Туз пентаклей. Ну, может быть, у кого-то начнется сначала с денег, а потом уже любовь притянется. Может, с любви, а потом денежки. Но здесь туз пентакль тоже выходит. Значит, и денежки урвете. Это значит, что кому-то повезет с получением какого-то нужного места, какого-то нужного результата по поводу учебы, если вот учитесь там, либо кому-то очень сильно здесь как новость прилетит. Здесь кто-то вас из близких, порадует своими успехами. Учеба, работа, ну вот что-то такое. Кто-то из близких порадует. Вы очень сильно переживаете по 5 мечей по поводу действительно какого-то продвижения. Есть страх, либо просто переживание по поводу учебы, может быть, своих детей, может, там, сестры, не знаю, может, своей учебы. Да, если вы учитесь там где-то, решили, может быть, научиться чему-то. Не переживайте. Туз пентаклей — это в ваших руках ваш успех. Вот, уже с июня. Будет радовать. Если где-то что-то не так пойдет, не переживайте. Значит, сначала так, потом по-другому. Значит, сначала так надо. Это как старт будет, к каким-то переменам. Но перемены в лучшую сторону к вам идут. Обязательно. Уже с этим раскладом на Ютубе обязательно. Вы уже с этим раскладом получаете энергетику. Вот так вот. Вот так вот на Ютубе обязательно. Угу. Так, 7 пентаклей — это ожидание вложения. Сосредоточьтесь на каких-то своих делах, на каких-то своих планах. Они прекрасные. Кое-что нужно, да, будет вычеркнуть, кое-что не пойдет, не получится. Ничего страшного, не надо переживать. Нарисуется и возродится что-то другое. Или даже родится что-то другое. Но вы будете радоваться. Июнь — время начинания. Июнь — время закладываете семена каких-то своих успехов и неожиданностей. В любви интересно, в разговоре, в финансах и обучении. Тоже хорошие новости. Может быть, новую специальность получите или кто-то из ваших близких, да, либо новое направление, либо даже документ об каком-то окончании вас будет радовать. И даже я вам еще раз хочу сказать, даже если где-то что-то вас вдруг огорчит, вот именно по этому поводу, знайте, что это реально только первый шаг, начало к переменам, однозначно. Колесница просто так, опять же скажу, не выходит. Здесь идет движение. Это не застой, это движение. Значит, не огорчайтесь зазря. Вот что хочу сказать здесь по посылу этого расклада. Не огорчайтесь зазря. Так, что еще тут по июню? Успевайте, тут поспать надо будет, либо загорать, может, где-то, либо какие-то интересные посиделки себе устраивать. Но лето — хорошее начало. Лето вот как время пришло к каким-то действительно спокойствию какому-то. Смотрите, здесь уже в июне нужно будет вам обязательно
запланировать, либо даже сделать это, да, какие-то выезды к речке, в лес, на дачу, на море, ну не знаю, у кого как. Но даже если вы планировали, опять же скажу, с кем-то, но у кого-то не получилось, а у вас получается, к вам потом подойдут, к вам придут. Вы должны от самого начала уже взять за, не знаю, за стимул, да, стимул. Вы цветочки поливаете, а вас поливает судьба с жизнью, жизненной силой. Поэтому надо и отдыхать, надо и радоваться. И сразу, даже по этой карте, сейчас еще одну достану. О, победу, ждите победу. К вам в жизнь приближается это. Ох, победа, это хорошо над всем. Над врагами, над какими-то ситуациями. Ну, враги, которые магию делают, там, ну, все такое, да, как бы в раскладе, что я по-другому скажу. Я думаю, вы поняли, о чем речь. Для вас, для вашей ситуации. Но вы приближаете к себе эту победу. Вот так вот, чтобы жизнь опять закрутилась по-своему, да. И не забудьте. Кстати, да, по поводу вот этих выездов, да, как поездки, они будут. Паж жезлов — это ваши, опять же, продолжения. И здесь тоже как сбор урожая. Вы будете продолжать, может быть, здесь планировать, а потом поедете, может быть, уже куда-то съездите и будете продолжать по чуть-чуть куда-то мотаться, да, ездить. Самое главное, как будто очень важно это, хотя бы раз в неделю, просто слушайте, как поют птички и где нет криков. Вот хотя бы чуть-чуть. Птички поют, и нет криков, нет шума. Это тоже будет как стабилизатор вашей жизни, как, не знаю, зарядка какая-то нужная для нервной системы, даже так можно сказать. Но это тоже важно здесь. Такое вот. Так. Что еще в июне? Решение вопросов, документы, опять же, подписания какие-то. Ну, вроде все хорошо. Туз жезлов, страсть. Страсть, правосудие, победа. Умеренная такая вот нормализация. Да будет так. Пусть этот расклад вам дает силы. Пусть этот расклад дает силы. Смотрите, я еще кое-что вижу, цветы. И еще купите себе, либо достаньте из сундуков каких-то там, образно говоря, какой-то сарафан. Я не знаю почему, но вот то, что тоже как вам цветы, не цветы на нем будут, тут уже не важно, смотря что вы любите, но какой-то именно сарафан. Пройдитесь в нем хотя бы пару дней. Вот как будто бы он даст силы, чтобы на вас нужные, хорошие, судьбоносные люди обращали внимание. Люди, да, люди. Сама ситуация, сама энергия — это цветы. А вот люди, реально, сарафан. Мужчина, если вы, то какую-то такую летнюю, необычную, не знаю, как они называются, рубашка с коротким рукавом, или там безрукавка, или футболка, может быть, какие-то льняные брюки, шорты, да, что-то типа этого. То, что тоже будет как будто бы вот не утягивающим, а широкеньким. Что-то типа этого. Оно как будто бы волнами. Это я видение вижу. Вот я даже колоду положила. Я вижу видение. Вашу энергию вот в чем-то колышащем. Вот что-то как волнами. И это будет притягивать взгляд других людей. И раз карты подсказывают, раз я вижу это видение, да, значит, хороших людей. Ну а это же нам надо. Обязательно, чтобы так и было. А как по-другому?
Вот так. Ну, вот такой июнь будет. Вот такой вот июнь. Рыцарь жезлов, здесь паж жезлов. Ну, жезл вы зажигаете в своей жизни, вы держите в руках огонек. Так что все это просто великолепно и прекрасно. Так, это я забираю, это оставляю. Угу. Июль. Здесь шел отшельник у нас. Сейчас тоже будем смотреть. Двойка мечей — это как разрезание отшельничества, но в то же время, да, если вы хотите себе только посвятить, значит, это ваше счастье. У каждого оно свое. У каждого оно свое. Вот. А по поводу не хочу, допустим, быть одна, да, но здесь больше как будто вы не будете одна. Нет. Единственное, что получите, наконец-то, то, что сами хотели, а не кто-то вам навязывал. Вот это вот самое такое тоже весомое. Паж жезлов, огонек. И двойка мечей, разрезание. И впускаете в свою жизнь вот тоже такого сильного, одинокого, может быть, человека, где ваши судьбы сольются, да. Ну, тоже и тут как любовь, и тут любовь. Сейчас будем смотреть обязательно. Дальше. Вот. У кого-то из вас, да, взрослые дети, и у них все будет хорошо, но вам нужно больше обращать внимание на себя, потому что очень много беспокойства по поводу детей. Вы очень нужны детям своим, поэтому на себя, на них тоже всегда поможете. Это, ну как без этого? Но на себя побольше, потому что вы действительно им нужны. Вы вот маг судеб, но и маг для себя. Вот. Юль, а ну рассказывай. Тройка пентаклей. Ну, кто-то будет продолжать работать, кто-то денежки возьмет и в путешествие. Ну, деньги есть, смотрю. Тройка пентаклей — это денежки, это неплохие разговоры, это неплохие, не очень даже неплохое планирование, которое, да, достигнет своего уровня, то, что вы планируете. Ну, неплохо так. В июле получите либо какое-то списание, либо какой-то доход неплохой, либо возврат будет, ну, вам на руку который, да. Вот. По пустякам нет, тратить не надо, но если эти пустяки будут вам во благо, ну, почему бы и нет. Мелочь какую-то, да, можно и покупать себе, но не раскидывайте налево-направо, это не ваше в июле. Во всяком случае, не знаю, еще на август буду смотреть, но в июле точно не ваше. Налево-направо нет. Может, какой-то денечек, да, захочется его потратить, но тогда все равно определите, какую сумму не жалко потратить налево-направо. Но не все, что есть. Нет, нет и нет, ни в коем случае. Тройка пентаклей — это то, что складывается как башня. Как башня, как пирамида такая. Это начало, может быть, и не начало, а продолжение каких-то интересных денежных дел. И денежной прибыли, и денежного потока. А может, даже и сама энергия, которая вот будет вас пополнять, угу. Чтобы денежки водились. Это подсказка. Это маг выходит опять из серединки, да? Это сила ваша. Вот поэтому раз он тут вышел, еще и второй раз, поэтому тут говорила, не раскидывайтесь. Знаете, лучше сказать, я не могу дать в долг, чем дать и потом переживать, и тебе реально могут не отдать, либо еще что-то и наделают. Ну, ты хозяин своих денег по вот этой карте, поэтому будь аккуратней, не раздавай, а наоборот увеличивай для себя. Если надо будет заплатить за кого-то, надо, и по-другому никак, значит, это ваша обязанность, и да, так надо, время пришло. Допустим, за учебу детей, допустим, за какого-то родственника, к которому надо обратиться к специалисту. Там по-другому никак. Все, вы даете свое, и вам судьба будет возвращать как приз. Как приз. Может быть, кому-то
ну не знаю, вот вы идете, и кто-то вот милостыню просит. Да, можно дать, если чуйка такая, что действительно надо помочь. Вам судьба за это отдаст во много больше. Вот здесь можно. Но если кто-то, который просто, ай, дай мне, пожалуйста, я хочу себе вот это, хотя через месяц там у меня будет куча денег, и у меня они есть, но я тратить не хочу, или вы чувствуете, что этот человек может и магичить, ну, естественно, тут уже будьте внимательней. Это на всякий случай именно на июль даже. А вообще по жизни, наверное, будьте аккуратны, потому что ваши денежки около вас по судьбе крутятся. И с этих раскладов будут приумножаться. Дай Бог, дай Бог, дай Бог. Вот так вот. И я буду просить всегда, особенно если вы будете спонсировать вот эти просьбы мои, да, у меня стать спонсором, там есть одна ниша, где вы спонсируете, а я беру оттуда денежки и иду в святые места или в места силы, где и ваши имена, которые выписываю на бумажечке, говорю. И за своих я туда хожу, и заодно за ваши обязательно. Как за себя, так и за вас буду это делать. Если вам нужно, вот, пожалуйста, да, на главном экране там есть «Стань спонсором», и можете это сделать. Я буду это делать, переписывать ваши имена и просить за вас в местах силы, там, где за себя прошу. Вот, да, такое. На всякий случай сказала, там как хотите. Может, вы сами ездите в эти места, и вам не надо. Все будет хорошо, однозначно. Вот, однозначно. Луна. Что Луна хочешь сказать? Шестерка жезлов. Все-таки выход. Все-таки выход. Выход на что-то очень-очень хорошее идет из Луны, из застоя. Вы выходите из застоя. Месяц июль будет очень шебутным. Нет, в отшельниках вам посидеть толком и не получится. И люди рядом, и какие-то знакомства интересные, и поездка куда-то будет очень-очень увлекательная и нужная, кстати. И такое, знаете, как посиделка за столом. Хорошая такая, да. Единственное, что да, могут быть ситуации, где вы можете поругаться. Вот это мне не нравится по Луне. Или где-то будете плакать. Вот это мне не нравится. Но такое тоже может быть. Луна все-таки и слезы, и темная сторона. Да, можно поругаться. Ну, будьте внимательны, будьте аккуратнее. Знайте, что вам судьба по-любому дает где-то, может быть, в каких-то моментах испытания, но она по-любому возвращает со сторицей то, что вы потратили, то, что у вас украли, то, что вам причитается, да, по судьбоносной страничке вашей жизни. Вот именно этого, допустим, июля. Но очень интересный месяц будет, очень интересный. Вот как-то так, как-то так. Из Луны вы выходите, но предупреждение есть. Колесо фортуны с вами. Вообще решается какой-то очень важный глобальный вопрос. Именно в июле. Очень важный глобальный вопрос. Опять Верховная Жрица идет, которая говорит, что ты на пороге каких-то очень интересных, неожиданных событий, которые тебя порадуют и которые встрепенут эти события. Верховная Жрица, это даже карта еще раз говорит, я не хочу, чтобы вы мелочи даже вот из этого узнали, потому что оно должно быть неожиданно, вот что-то должно. Как я уже говорила, да, если на вопрос именно, что будет, там выходит иногда Верховная Жрица, это значит, что не все надо рассказывать именно сейчас. То, что надо, придет, либо то, что надо, откроется в другом раскладе, в другое время, чуть попозже. Вот как-то так. Фортуна прекрасная у вас, просто великолепная. И, скорее всего, даже начало вот этот цветок, а может даже сарафанчик или там широкие штаны какие-нибудь, да, шорты или футболка, что-то вам поможет. Но девяточка, да, можете поплакать все-таки. Не берите в голову. Ну, не берите в голову, все прекрасно. Просто, да, кто-то принесет, может, плохую новость. Ну, Луна как бы плачет. Я по ней увидела, и тут же эта девяточка выходит. Такое вот. Видите, можете за кого-то попереживать.
Кто-то решит поругаться с вами, может быть. Или у вас нервы сдадут, допустим. Да, отшельник отшельником, но нервы надо лечить, как говорится. Ну, вот может и такое. Но больше всего карты говорят, слушай, ты на пороге побед. Вот колесо фортуны крутится. Еще и маг в твоих руках, да? Так что не надо сильно уж много брать на себя вот этих страданий, переживаний. Да улыбнись ты человеку, который лезет к тебе с этой ссорой, да, и все, и пошли его подальше. Вот так. И пошли его подальше. Твоя жизнь в твоих руках, она прекрасная. Еще раз скажу, дай Бог с этим раскладом, чтобы вся эта сила, переданная через Вселенную, была с вами сейчас. И просто прицепилась к вам, да, вот дай Бог, пусть будет так. Пишите в комментариях что-нибудь, что вас зацепило, чтобы действительно еще и соединиться с вот этой силой, которая сейчас выходит. Что еще тут карты подскажут? И к августу переходим. 4 мечей. Ну, здесь как бы карта выздоровления, да, в июле, да, вы можете немножечко приболеть. Опять же, раз карта говорит, будьте внимательнее, если кто кашляет, если у вас... Смотрите, кстати, пища, да, пища, чтобы не кушали что-то уже просроченное, всегда проверяйте. Вот здесь есть подвох. Но 4 мечей по-любому выздоровление есть, но чтобы этого вообще не допустить, будьте внимательнее к еде, которую кушаете. Может быть, жарко будет, да, может быть, там просрочка будет где-то, и вы не увидите. Будьте внимательней. И если кто-то будет рядом кашлять, тоже будьте внимательнее. Вообще идет на выздоровление, по-любому выздоровление будет, но чтобы не допустить и всегда быть здоровым, будьте внимательны. Обязательно. И еще кому-то, да, будете помогать выздороветь. Кстати, там тоже в маске. Ну, будьте внимательны. Если надо защищаться, тоже защищайтесь, потому что помощь ваша, ну, вы, вот кто-то из вас очень либо работаете в этой сфере, либо вы действительно человек, который всегда поможет, но кому-то вот будете помогать справиться с какой-то болезнью. Вот, будьте аккуратны, будьте аккуратней. Ну, на июль все вроде бы. Сейчас август смотрим. Да, королева жезлов в июле. Огонек. Такой огонек. Мужчина, вы тоже огонь. Кто сейчас смотрит? Мужчина, да, вот вы тоже огонь. Так. И август, ребенок, начало. Вы представляете, это в конце лета, это еще и даже начало будет, но начало чего-то хорошего, потому что 10 жезлов скидывается. Я сейчас буду этой колодой рассматривать. Почему? Потому что ребенок — это начало радости. Вот описание этой карты. Начало, а не конец. Начало радости. Это значит, какой-то груз вы спихиваете. Единственное, что, да, наверное, в августе, может быть, какой-то урожай собирать будете, может, перекинете его и на сентябрь тоже, но что-то такое, да, будет. Может быть, урожай будете собирать всего, что вы тут сделали, деньги, не знаю, там, знакомства, какие-то интересные, кстати, строительство у кого-то из вас откроется, которое долго стояло. Что-то типа этого, либо в планах, либо реально оно было как замороженное, я вижу. Здесь это для кого-то важно, скорее всего. Ух, вот такое вот. Ой, здесь поток информации для вас льется, я даже остановиться не могу. Лето интересное будет. Интересное, действительно. Вы сами как наивный ребенок иногда. Вы сами как наивный ребенок, который так хочет испытывать эту радость, эту интересную ситуацию, такого летнего понимания, летнего обаяния. Обоняние, кстати, тоже будет у вас как проснется в августе именно. Оно как-то будет сильнее, вы почувствуете запахи сильнее. У кого потерянное обоняние, да, у
у вас, значит, будет либо восстановление в августе, что вы почувствуете хоть чуть-чуть какой-то запах, либо у вас будет очень сильное восприятие эмоциональное хороших моментов. Да, вот так, это тоже хорошо, это тоже превосходно. А у кого обоняние хорошее, сколько вы тут запахов-то чувствуете? В августе, именно в августе. Вот. Кстати, именно в августе, сейчас, король кубков. Ну, опять видите, ситуация с мужчиной, ситуация с девочкой, с женщиной, с девочкой. Кстати, мужчина, кто смотрит, у вас, если есть дочь, нужно с ней поговорить. Либо хотя бы попросить за нее именно от вас, чтобы у нее все было хорошо. Сработает, будет все хорошо, но ваши слова как Богу в уши будут. Так, женщины, у нас все немножечко в этом смысле по-другому, вы рядом душой и сердцем сильнее. Мужчина немножко может быть на расстоянии, хотя сердце тоже рядом со своими детьми, как говорится. Да и по поводу вообще детей. Богу в уши за их здравие, да? Пусть так будет. Дальше. В августе вы как будто бы распрощаетесь навсегда со своей болью и обидой по поводу человека, который испортил какую-то часть вашей жизни. Здесь точно вот как прощание, именно в августе. Как будто действительно вы по десятке жезлов этот груз скинете. Либо сама судьба как ветерком скинет. Потому что разбитое сердце из-за мужчины, у мужчины из-за женщины, да, и подвешенное одиночество – это не ваше. Вы за лето многое приобретете. Кто-то в начале, кто-то в серединке, кто-то в конце. Но у вас есть восстановление, однозначно. Да будет так. Вот. Но в душе груз может сидеть до конца лета даже. Потому что, может быть, уже несколько лет сидит этот груз. Но вы как будто его выкидываете. И выкидываете вы его на обновление. Потому что что-то рождается. Что-то новое рождается. Семья, ребенок, ремонт в доме сделаете, построение какое-то продолжите или начнете строить, покупка участка, поездка туда, где еще не был. Что-то новое. И это новое даст силу процветания вашего будущего. Это в августе будет как завершение и начало. Вот что-то такое. Еще у кого-то есть по этим картам. Именно в августе вы посетите, скорее всего, даже подсказка есть. Именно, можете и все лето, или там в какой-то отрезок, или в какой-то денечек, какой-то час этого лета, да, посетить место, где когда-то вы были с каким-то человеком, которого уже нет на этом свете. Либо вы просто в августе возьмете фотографию и отпустите его душу в счастье на небесах и впустите в свою душу счастье на земле. Как будто здесь идет преобразование и рождение нового. Вот такое еще будет. Но мы еще будем смотреть это в раскладах ближе туда. К июню, к июлю, к августу будем смотреть обязательно. И такую ситуацию, скорее всего, и 100%, наверное. Не знаю, может быть, будет немножечко как-то по-другому карты раскладываться, но, скорее всего, это опять будут говорить карты. Раз этот посыл есть, он есть. И с другого потока все равно будет. Вот так. Дальше. Семерка жезлов – это победа над трудностями. Это когда... пожалуйста, вот то, что я еще увидела, и да, по этой карте.
посмотрите, особенно в августе, вообще возьмите за интерес, за правило, на зелененький цвет смотреть. Он как будто бы приносит удачу и успокоение. Если у вас нервная система оголена, зеленый цвет вам поможет, он успокоит. Может, у вас и другой есть, любимый, да, но зеленый он действительно как будто успокаивает. Вам это надо будет в августе. Вот в августе вам это надо будет. Он как будто зарядит вас нормальным чем-то, да, на и осень там, и дальше даже. Побольше смотрите на зеленый цвет. Так, дальше что еще? В августе. Любовь. Но любовь идет к вам, по-любому идет. Здесь еще идет любовь к себе больше, даже так. Любовь к себе. Кто-то вас очень хочет увидеть. Очень хочет увидеть. Уже сейчас. Я на лето делаю расклад. Но очень-очень чувствуется с этой карты какой-то человек прямо сейчас хочет вас увидеть. А вы туда либо не пойдете, не поедете, либо не хотите этого. Но какой-то человек. Я вижу это... Я не вижу мужчина и женщина. Я вижу, что это старший вас человек. Во всяком случае, он так себя чувствует. Он может быть, кстати, и не старше вас, но он чувствует себя сейчас именно как будто бы старше вас. Наверное, устал очень. Беготня жизненная, там еще что-то. Он очень хочет вас увидеть. Это не обязательно любимый из прошлого, или которого ненавидите уже, может, нет. Это как чей-то родственник, но не ваш. Не ваш. Или через поколение. Нет, не через поколение. Хотя, может, и тоже. Это какой-то... Почему он здесь пришел? Смотрите, может быть, даже позвонит скоро-скоро или напишет: «Я хочу тебя увидеть», или «А как у тебя дела?» Что-то такое есть. Или издалека. «А как же у нее там или у него дела?» Это чей-то родственник. Это родственник, может быть, вашего бывшего мужа или мужчина бывшей жены. Это родственник вашего друга, с которым вы общались. Это может быть друзья вашего друга, вторая половинка. Я не знаю, ну как будто бы вы связаны были, вы общались, вы под одной крышей сидели, да, там за столом или... Но это не по крови. Зачем это здесь пришло? И еще и на август. Скорее всего, в августе будет выяснение и прояснение ситуации с этим человеком. Как будто бы ваша помощь или подсказка нужна будет. Либо просто слово одобрения. У тебя будет все хорошо, и реально как подсказка, поддержка будет с вашей стороны, и вам будет посыл как бумеранг добра в вашу сторону пойдет. Что-то с этим человеком связано. Оно откроется постепенно. Тайну какую-то услышите, либо какая-то неразрешенная ситуация разрешится. Но этот человек уже сейчас думает о вас, вот когда вы смотрите это видео. Я не знаю, зачем человек пришел именно на август, но я очень хорошо его почувствовала. Не вижу. Почему-то мне мелькают образы. Вот женщина мне мелькает. Возраст где-то 70 лет плюс-минус. Вот такой возраст. В платке на голове, с короткой стрижкой. Это не обязательно, потому что расклад общий. Они мелькают. Это может быть и мужчина, это может быть и без платка, как говорится, никогда не носят. Но что-то есть вот такое. Ладно, давайте дальше. Не знаю, зачем это зацепило, но, возможно, для кого-то это для вас вот важно. Очень важно, чтобы вы это сейчас услышали. Не для всех, возможно. Ну, сказала. То, что прочувствовала, сказала. Ну, так бывает. Совсем не об этом, а раз что-то вклинится. Возможно, важно. Действительно. Так, а вот по поводу вас и этой карты. Никогда
достану еще одну. О, маг. По поводу вас и маг выходит. Так вот, по поводу вас. Пусть кто что хочет говорит, но вы за это лето наберетесь здоровья. Это вообще супер. Дай Бог, да будет так. Вот так вот. И да, цветы, не знаю, там про сарафан, про вот это тоже приходило видение. Ну, естественно, как хотите. Не хочется и не одену никогда, тут сарафан скажете, ну и не надо. Ну, не знаю, может, как халатик домой возьмете. Вот, ну что-то такое вот оно идет. Серьезно, как волны на ветер лета. Что-то такое вот. И получается, вы смотритесь в зеркало, и вы не видите уставшего человека. Вы видите, наконец-то, женщину, мужчину, которая держит на своих руках целый мир. И этот мир идет в вашу жизнь. Ох, у меня вообще мурашки большущие пошли. Еще раз скажу, да будет так. Сила есть. Сила есть. Что еще август принесет? Четверка пентаклей, все в ваших руках. Ну, Луна, тоже могут быть опять по Луне какие-то недосказанности от какой-то женщины, может быть, ваши какие-то недопонимания будут. Ну, будьте аккуратны, да, могут быть срывы, могут быть переживания за кого-то. Не берите сильно в душу, сильно в голову, потому что по-любому энергия вас окутывает, энергия здоровья, энергия силы. Не усугубляйте ситуацию. Если где-то поплакали, все, вытерли слезки, умылись, все, в моих руках сила, весь мир и этот мир со мной, все. Вот так и говорите. Да, может такое быть. Вот. Но как королева мечей вы можете это отрубить. Все-таки мечевая вышла вот на Луну. Угу. То, что у вас было украдено, возможно, не все вернется. Но зато те люди, которые воровали, они получат свое. Они получат конкретно свое. Вот. Ну, многое ваше и вернется. Рыцарь кубков. Любовь. В дом счастья, благополучие. Обязательно. Пожалуйста, вот он отшельник, еще один отшельник. Выходит, все-таки вы выходите из отшельника, если он вам не нравится. Вот вы выходите. Я не знаю, почему вы. Многие вот говорят, да я хочу быть одна или один, да, лишь бы все было хорошо. Будет хорошо, но все равно не будете вы одни. Но не получается. По-любому рядом будут люди, которые будут вас любить. По-любому не может быть, чтобы вы именно вот одна и все, или один и все. Девятка пентаклей — это финансовое восстановление тоже идет, даже в августе. И, кстати, получение хорошей прибыли по тому, что вы делали. Угу. Хорошая прибыль будет. Новые дороги. Туз пентаклей в руках и еще один отшельник. Вы выходите из этого отшельника, что бы вы сейчас ни говорили. Или, может быть, вы сказали, не хочу быть отшельником. Тогда вообще супер. Значит, здесь, еще одна карта. Да любовь, посмотрите. Может быть, эти карты говорят, да не верю я в любовь, да никого около меня нет, да я вот вроде с людьми, а нет любви там. Вот. В вашу жизнь действительно открывайте свою душу, открывайте свое сердце, как замочек, да, чтобы вот вошел любимый человек. Потому что вы нужны. Вы нужны этому миру, вы нужны людям, вы нужны себе. И вы радость принимаете. Это к вам идет. Да я всегда буду говорить, да будет так. Карты просто великолепно рассказывают.
Представьте, что вы проснулись в комнате, да, а там тепло, светит солнышко, кто-то там на кухне ворчит, а вам все равно, потому что у вас на вечер запланирована прогулка или какая-то покупка самого цветка даже, да. Вот это ваше утро, вот это ваш день, вот это ваше лето. Вот это ваша жизнь. И она будет самой лучшей у вас. Самой-самой лучшей. Все, сейчас возьму еще ангелов. Что они скажут, не знаю. Посмотрим, надо ли, не надо, сами посмотрите, как говорится. Но иерофант на дне колоды, да. Смотрите, я очень-очень хочу, кстати, сказать, что лето страсти, да. 3 месяца удачи, обязательно. Время побеждать, да. Победа выходила, в вашу жизнь. Возьмите, пожалуйста, бумажку, листочек и напишите самую страшную мысль. Самую страшную мысль именно. Что вас пугает, что вы не хотите, чтобы было, а его, допустим, нет еще. Либо оно есть, но хочется, чтобы ушло уже. Что-то вот самую страшную мысль. Напишите на бумажке, сожгите ее сразу же. Выкидывайте, нет, не в ведро, а в проточную воду. Туалет, раковина, самое лучшее будет этот пепел туда. Если не хотите туда, допустим, да, ну, когда вода смывает, оно как бы все смывает. Но если не хотите, допустим, то тогда в кулечек и завязать, и ведро, и потом куда-то отнести. Ну, чтобы этим кусочечками из ведра потом не вылетало, и по всему ведру там не летало. Тогда в кулечек. А так просто вот целиком там с раковины смоете, чтобы оно реально ушло. И это вам будет как тоже такой вот оберег, как такая вот защита щита, вот, щит и защита, как смывается, да, как убирается что-то вот такое страшное. Это даст чувство контроля и исправления в вашу жизнь. Обязательно. Обязательно. Так. Все. Давайте посмотрим. Да, и не забывайте, что эта сила с этого расклада только на Ютубе. Ну, нет на других. Но я ее только тут держу. Тут под замочком. Я не хочу, чтобы она шла к кому-то, чтобы там было воровство и еще и вас обворовывали, а так и есть. На других платформах, Дзен и так далее, да, вас обворовывают. Не хочется. Либо впустую все. Может, не обворовывают, может быть, просто впустую. Хотя пишут карточки, пишут, что личные расклады там делают. Я не делаю личные расклады, уж извините. Если такое время придет, и я это прочувствую, что да, пора, и у меня есть силы, я напишу. Но пока что нет. Я хочу с общего расклада давать вам эти силы. Вот. Потому что здесь я могу. Ну, потому что я тоже хочу жить, вот, быть здоровой, дай бог, да, тоже за это кулачки держу всегда. Я обычный человек, и вам посылать это здоровье, да. Но вот через общий расклад так получается. Через личные пока что это еще очень сложновато, потому что я не чувствую сейчас открытости. Не могу пока. Придет время. Вы будете со мной, если вам будет это надо. Если нет, значит, слава Богу, с общего расклада по-любому, я вам говорю, по-любому вы возьмете для себя защиту и исправление. Ангелы, подскажите. Судьбоносные ангелы, подскажите. Так что я только на Ютубе, Анна Тарот и Ананки Тарот. Оратор. Ваше жизненное предназначение связано с ораторским искусством. Во-первых, эта карта говорит, во-первых,
что оратор, да, то, что я здесь сказала для вас, то, что вы услышали для себя, именно для себя каждый из вас, это то, что надо, это жизненно предназначено. Это вообще превосходно. От ангела такой посыл. Но и еще ваше жизненное, да, предназначение. Да, вы, может быть, действительно должны быть оратором в этой жизни, там, преподавать, ну, еще что-то там такое. Может быть, вы совсем другой человек, который любит просто слушать. Но знайте, что ваше слово одно, а не целая лекция, даже одно слово, это тоже как оратор. Потому что даже одним словом вы можете поднять весь зал. Как говорится, одним словом вы можете притянуть и к себе, и к вашим любимым, родным людям здоровье и благополучие. Вы сильный человек. Вы реально сильный человек. И вы будете получать свое счастье. Просто даже обычным словом, ну, либо какими-то лекциями. Как-то так. Ну, давайте еще одну карту и все, наверное, да? Еще одна карта. Отрешенность. Отшельник, отшельник, отшельник. А здесь отрешенность. Что-то важное, очень важное через эти карты хочет пробиться. Это, знаете, как будто бы росточек среди камней прорывается. Вот закрыли тебя какие-то невзгоды, а ты все равно пробиваешься, потому что я не хочу быть отшельником, допустим, либо наоборот, тебе не по судьбе вот так. Позвольте ситуации развиваться самостоятельно, и она разрешится сама собой. Это ответ может быть на ваш вопрос какой-нибудь, да, а как мне поступить, а лучше так или так. Позвольте ситуации развиваться самостоятельно, и она разрешится сама собой во благо. Это во-первых. Во-вторых, немножко приостановитесь и прослушайте всех. И через всех вы сложите свое мнение, и оно будет самым правильным, которым вы будете руководить. Это 2. Третье. Ждите очень важный момент в своей жизни, который действительно принесет вам, может даже с этими цветами, может еще с чем-то, принесет вам открытие к новым достижениям. О, вот так вот. Вот так вот. Здесь ангелы точно хотят это донести до вас. Ну и тут такое платье, видите, как я говорила, сарафан типа, да? Ну, может быть, это же платье, юбка, не знаю, ну что-то типа этого. Может, синий, может, действительно цветочек, может, орнамент какой-то вашей страны, допустим, да? Вот что-то типа этого. У каждого свое счастье. Потому что оно свое счастье. И да будет так. Все. Больше вроде бы так не знаю, что сказать. Хотя да, оставайтесь со мной. В других раскладах все равно. И по июню говорю еще раз, и по июлю, по августу все еще будет сказано. Может даже новенькое что-то, исправленное. Вот. Подсказочки какие-то еще будут необходимые. Так что оставайтесь. Увидимся, услышимся, на связи. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписался, жмите колокольчик, чтобы следующие видео сразу выходили, вы их видели, чтобы они не терялись у вас, да? Вот, и ждите звоночков. Ждите звоночков красивого лета и хороших ситуаций. Такой вот. Вот. И вы, кстати, вы скоро услышите важные слова поддержки, может быть, с этого расклада, но плюс, я еще вижу серьезно, важные слова поддержки, которые вы ждали очень долго. Ждите, это идет к вам. Все, на связи еще раз говорю, да, и здоровья крепкого еще раз говорю. Вот, обнимаю вас. Все. Увидимся, услышимся.